Это и Польша, это и Болгария, Румыния, Венгрия, Сербия. Ориентируйтесь на Западный рынок, на их можно так сказать. Вы понимаете, их тренды по факту определяются не только западными, не только глобальными тенденциями, но и тем, что происходит здесь, в данном секторе Украины. И потому, конечно же, те процессы, которые происходят в сельском хозяйстве Украины, они влияют на наши позиции. Да, безусловно, даже более того, это взаимодействие за последние только усиливается. И вообще одно питание, пожалуйста, я себя чувствую сегодня, особенно на этой конференции, я бы... Конференция успешна, более 300 Делегатов, мы рады всех приветствовать. Сейчас это критически важно.